Коли траба, мешки под глазами. Я смотреть не мог на себя, и мне надоело, люблю свое тело, свое дело. И тут клен горит, шестой пост не спит. Бон парит, бон пари. Уехал караван в Казахстан, пришли баксы в карман. Занимали, занимал, заметали, заметал. Аплодирует зал, замотался, но снял смотрит на твоих. Бум, Казахстан, гу. Русинга джига кило прыгаю по битам. Нет, этот-то он такой. Я имею в виду, что можно будет в следующий какой-нибудь трек, если что, бабодре сделать. Да. Че, даблы, маблы, айры, майры. Давай. Тему пофиксить. Дабы пробиты талы водой на мысту. Пуля шагает за дело автомат. Уставшее тело на жесткий матрас. Да, звон из пера. Головы вмиг закачали. Та, что кричала, ты меня бесишь. Миг замолчала, уснул у причала. Ждать от моря погоды к псам. Все эти невзгоды. Гордо возвысился тенгри и горы. К своему без пыли, без соли. Свободный. Жизненный фактор без страха, волнения. Мысли бороздившие целыми днями, неделями. То пыль, то дроба, алкоголь и траба. Мешки под глазами. Я смотреть не мог на себя. И мне надоело. Люблю свое дело, семью, свою жизнь, свое тело. Тут он горит, шестой пост не спит. Бон парит, бон пари. Уехал караван в Казахстан. Пришли баксы в карман. Занимали, занимал, записал, заметал, записал, передал, аплодирует зал, замотался, но снял квадрат на твоих. За столом смеет. Да, я тоже услышал. Без разницы. Как удобнее. Рассинхрон. Блядь, где же я это слышал? Рассинхрон. ЧБД смотрел? Yeah. Да. Yeah. Что было дальше? Там этот, блядь, Мигель, короче, был. И там, типа, этот... они в Киеве, короче, что-то делали. Там мужик подошел, вот так дышит, такой, у вас рассинхрон, говорит, нахуй. Там танцует. На твоих. За столом смеются, брать. А позади шумный город, движники. На часах не час, 23. Начихал на вас, 23. 7-1. Привезу с собой семью руин. Море погоды, псам, все эти невзгоды. Гордо возвысился тенгри и горы. К своему без пыли, без соли. Свободно. Это будет просто еще один слой звука для... Давай попробуем. Словно спира, головы в миг закачали. Та, что кричала, ты меня бесишь. Миг замолчала, уснула, кричала. Ждать от моря погоды, псам, все эти невзгоды. Гордо возвысился тенгри и горы. К своему без пыли, без соли. Свободу. Страх и волнение, мысли пораздившие целыми днями, неделями. То пыль, то трава, алкоголь и трава. Мешки под глазами. Я смотреть не мог на себя, и мне надоело. Люблю свое дело, семью, свою жизнь, свое тело. И тут прям горит. Пост не спит. Он парит, он пари. Уехал караван в Казахстан. Пришли баксы в карман. Занимали, занимал, залетали, заметал. Записал, передал, аплодирует зал. Замотал, что искал, подарок на двоих. За столом смеются, брать. А посади шумный город, движники. На часах не час, 23. Начихал на вас, 23. Я из города, 7-1. Чё пиздят там? Прыгушки, это погремюшки, ну. Ну где мы с ним? Прыгушки! Золотом слов в руках.
пісні для наслаждення жизни. Табор, де ми пофіксить, дами пробіти, дали водою на виступ. Горит компромат, пуля шальная, заел автомат. Бездушное тело на мокрый асфальт, уставшее тело на жесткий матрас, да. Слоны спира, головы в миг закачали. Та, что кричала, ты меня бесишь, миг замолчала, у скулы причала. Ждать от моря погоды, псам все эти невзгоды. Гордо возвысился тенгри и горы, с вами без пыли, без соли. Свободность, да. Жизненные факты, без страха, волнения. Мысли поразившие целыми днями недельными. Трупы, то дрова, алкоголь и трава, мешки под глазами. Я смотреть не мог на себя, и мне надоело. Люблю свое дело, семью, свою жизнь, свое тело. И тут прям горит, шестой пост не спит. Он парит, он парит. Уехал караван в Казахстан, пришли баксы в карман. Занимали, занимал, залетали, заметал, записал, передал, аплодирует зал. Замотал, что искал, подорвал твоих. За столом смеются братья, а посреди шумный город, южники. На часах не час, 23. Я чихал на вас, 23. Я из города, 7-1. Держи за собой семеру и нули. Это Питер Палабун, северного Казахстана гум. Завсегда ты, бро, тебе салам. Валя! Руся, нига, джига, кило, прыгаю по битам. Охуен. Вот прям как хотел. Вот ты правду про него сказал. Ты правда? Да. Вся, я старался. Я, мэн. Сам лучше. Че, перекур или... Давайте перекур, я поем немного. Давай. Потому что поголодался.